Это техника с Киевского бронетанкового завода, это новая техника, которая была буквально два, ну, два тому назад собрана, сошла с конвейера. И предназначена для поставки, куда это определяется, определяет Укобронпром, как головное предприятие и управляющая компания Киевского бронетанкового завода, УСВЦ и так далее. Производит ПТР-3.1 Киевского бронетанкового завода. операторами является производство а, публичных акционеров Центра Чазара а, и а, а, государственное предприятие а, Киевский завод автоматики имени Петровского. Мы делаем оптико-электронную систему управления огнем. Это набор определенных изделий, таких как пульт командира, пульт оператора, мониторы, блок управления механизмами, нам панорамный прибор, с помощью которых идет управление оружием, установленным на БТР. Оружие это вот пушка автоматическая 30 мм калибра, Пулемет, пулемет, дымовик завес. И вот там зачехленные, там ставятся две ракеты. В боекомплекте идет четыре ракеты. Боекомплект пушки 350, и скорострельность 350 выстрелов в минуту. Боекомплект пулемета 2000 патронов. Скорость на плаву. Отличная особенность этого ПТР заключается в том, что ПТР может плавать 8-10 км в час, а скорость по трассе 120. Расход топлива 40-49 литров на 100 км.